Тут мы находимся в шикарном отеле Windham Doha, и на 32 этаже тут проходит пати, а также вы видите прекрасные виды Дохи. Шикарное море, шикарные корабли, бороздят пространство, и ты просто стоишь завороженный, смотришь на это все, и люди кайфуют, отдыхают, у них свой диджей, они там читают рэп и все такое, и на фоне этого всего прекрасного. Супер отдых, не правда ли? Посетите Доху, это того стоит.